Здравствуйте, дорогие зрители! Приветствую вас на первом выпуске нашего нового формата «Беседа у камина», в рамках которого мы приглашаем замечательных специалистов по литературе и говорим только о ней. Меня зовут Данил Борисов, и сегодня я ваш ведущий. Наш сегодняшний гость – великолепный специалист по литературе, заведующая кафедрой зарубежной литературы Южного федерального университета Ольга Анатольевна Джумайло. Здравствуйте. В преддверии замечательного праздника 8 марта хотелось бы поговорить о месте и роли женщины в мировой литературе. Начать, я думаю, наш сегодняшний разговор следует с вопроса о том, как женские голоса появились в литературе и когда они появились в ней. Вопрос, я бы сказала, провокационный, потому что последние 30 лет мы начинаем восстанавливать историю женской литературы. Как правило, женщина отсутствовала в традиционной интеллектуальной истории как таковой, потому что она писалась мужчинами. И речь идет скорее о каноне. Женщину не вписывали в канон. Откуда вы начнете? Ну, я не знаю, насколько мы можем начать с творчества Джейн Остин, или мы можем начать с творчества Фанни Берни. А вот дальше имена кажутся широкому читателю все менее известными. Ну, например, мало кто знает, что в эпоху реставрации была совершенно невероятная личность Афра Бен, наряду с Шекспиром создававшая драматургические произведения. Можно сказать, что она была первой профессиональной писательницей, но, как и многие другие имена женские, она не попала в канон, и поэтому, увы, отсутствует в нем. То есть можно говорить о том, что западный литературный канон складывался практически без участия женщин. Но если мы говорим по итогу, каким представляется сейчас западный литературный канон, то, конечно, к сожалению, женские имена там присутствуют только последнее время. Даже если мы говорим о британской литературе, где достаточно много писательниц, женщин, имена которых все мы прекрасно знаем, это и сестры Бронте, Элизабет Гаскелл, Джордж Эллиот, конечно, всем известна Джейн Остин, да, но эти имена отсутствовали в университетских списках литературы, даже в 50-60-е годы 20 века. И во многом присутствие женщин среди любимых писательниц сейчас, и писательниц, которые активно изучают, это отрадное событие. Мы можем говорить о том, что канон меняется. Но с другой стороны, ведь можно сказать и о достаточно глубоком влиянии женщин на литературу в целом и на становление канона как такового, хоть он и лишен женских имен. Конечно, женщина даже в качестве аудитории большой фактор развития литературы. Естественно, если мы говорим о самом популярном жанре, конечно, это роман, да, на протяжении последних 200 лет роман лидирует, да, это самая гибкая, самая интересная, самая масштабная форма, да, и, естественно, писатели, мужчины ориентировались прежде всего на женскую аудиторию, да, вот роман, который развивается в XVIII веке, часто обращен к читательнице. Именно они составили вот ту самую благодарную публику для писателей мужчин. И благодаря читательницам, женщинам мы имеем и сентиментальные романы, психологические романы, готические романы. Они пугались, они давали невероятную реакцию, они вдохновляли и, конечно, становились и во многом героинями. Но, увы, очень часто эти образы, они были тоже во многом образами условными, образами, предписывающими женщинам вот это пассивное поведение. Гораздо более интересно поговорить об активных женщинах, участницах литературного процесса, а их было немало. И здесь мы можем говорить о том, что выдающиеся женщины не боялись экспериментировать с жанрами, не боялись во многом рисковать своей репутацией. Вспоминается Мэри Олстенкрафт,
фигура, в общем, исключительно значимая для феминистского движения. Была она и супругой достаточно известного философа Вильяма Годвина, и, как многим, наверное, известно, матерью Мэри Шелли, будущей создательницей Франкенштейна. Женщина была совершенно невероятная, да, мало того, что написала памфлеты в защиту женских прав, да, она еще и вела совершенно такой свободный образ жизни, жила на другой улице, ее супруг-философ позволял выступать в защиту прав женщин, да, и, будучи супругой, да, совершенно не рисковать собственной репутацией. Но это скорее исключение из правил. Сразу скажу, что великие мужи ценили женский талант и женский интеллект, и тот же самый Байрон, да, кстати, его дочь была знаменитым математиком, Ада Байрон. И если мы говорим о Мюссе, если мы говорим о Шопене, да, сохранились совершенно восхитительные их воспоминания о значении для их творчества, для их биографии такой замечательной фигуры, как Жорж Санд, например, или Жермена де Сталь. Да, мало кто избежал ее интеллектуального влияния в XIX веке. Вы упомянули о Жорж Санд, и я не могу задать вопрос. Если происходит борьба за право женщины писать, зачем же эти мужские псевдонимы, которые многие писательницы использовали? Не противоречит ли это стремление использовать мужское имя, написать его на обложке, не противоречит ли оно самой идее борьбы? Ну, как сказать, каждый случай, наверное, связан с конкретной ситуацией. Но говорить о том, что тот или иной псевдоним противоречит устремлению женщины проявить свой собственный голос, наверное, сложно, потому что та же самая Жорж Санд не боялась носить брюки, да, и вела себя достаточно свободно. Опять-таки, по меркам XIX века быть разведенной женщиной, быть профессиональным автором, зарабатывать себе во многом, да, на жизнь тем, что издавать произведения. Кстати, дело было совершенно невыгодное, да, то есть достаточно сложно было жить на доход от профессиональной деятельности писательницы. Вспоминается мне другая история, да, история с Джейн Остин, которая, как мы знаем, одна из самых популярных писательниц, да, и сейчас, можно сказать, культ Джейн Остин. Но за всю свою жизнь она получила не более чем 630, насколько я помню, фунтов за все свои замечательные романы. А при этом и тот же самый Вальтер Скотт ценил, да, ее произведения, столь отличающиеся, да, от его масштабных исторических полотен, и совершенно не считал это дамским рукоделием. Но вопрос псевдонима, о котором вы заговорили, вопрос до сих пор актуальный. Да? Сейчас уже никто не задается вопросом о том, что нужно скрывать свое женское имя или нет, но в одном из издательств даже Джоан Роулинг предложили выступить под мужским псевдонимом, потому что считалось, что ее литература мало, если она будет подписана женским именем, будет плохо продаваться среди юных читателей, да, мужского пола. Так что это до сих пор актуальный вопрос, ну, наверное, связанный уже с какими-то предубеждениями относительно женского письма как такового. В преддверии 8 марта, Дня трудящихся женщин, невозможно не вспомнить о том, что право голоса, выраженное через литературу, так же как и право на труд, является, наверное, одним из многих довольно значимых пунктов в идее освобождения женщины. Конечно, конечно. То есть этот вопрос тесно связан, да, с вот тем самым местом, которое женское, само женское начало должно иметь в культуре. Да, и, наверное, в этом отношении стоит вспомнить знаменитое эссе Вирджинии Вульф «Своя комната», где знаменитая писательница говорит о том, что у каждой женщины должна быть своя комната, то место, в котором она могла бы заниматься творчеством, но и то место, где она смогла бы, по сути, распоряжаться своим временем и своим интеллектуальным трудом зарабатывать на жизнь, да, то есть иметь право
не только на оглашение своей позиции, да, и своего мнения, и своего опыта, но и иметь возможность заработать, иметь ту самую независимость, о которой говорили многие феминистки. Ну что говорить, буквально в XIX веке Мэри Шелли, о которой я уже упоминала сегодня, она не могла, например, не заручиться официальным согласием своего супруга, если она хотела бы опубликовать своего знаменитого Франкенштейна, потому что женщины, не достигшие 21 года и незамужние, не имели права, да, распоряжаться интеллектуальной собственностью, а женщины замужние, соответственно, должны были заручиться поддержкой, да, легальной, законным правом, да, распоряжаться, да, своими интеллектуальными сочинениями. Но я скажу, что женщины были исключительно плодовитые. Да, вот, например, в 30-е годы XIX века из 18 писателей, которые написали больше, чем 10 романов, 13 женщины. Та же самая практически неизвестная Мария Мик написала так много произведений, что, наверное, конкуренцию могла составить только сэру Вальтеру Скотту. Да, ну, насколько я помню, у нее было 26 романов. Да, кто об этом знает? Ну, конечно, можно задаваться вопросом, насколько глубоки или широки, или масштабны были эти сочинения, но, по-видимому, многие вещи оказались вне внимания исследователей, и это, наверное, прискорбно. Еще потребуется какое-то время, чтобы восстановить эту славную историю женского творческого начала в литературе, в истории литературы. Говоря о феминистской критике, вспоминая основные положения и идеи ее ведущих авторов, невозможно не говорить о том, что с точки зрения этой позиции женское письмо и даже сам процесс чтения женщинами какой бы то ни было литературы, это всегда процесс, связанный с той самой пресловутой борьбой, о которой я уже упоминал. Даже женский читатель – это читатель всегда критичный и всегда сомневающийся. Тогда как мужской читатель, опять же, согласно этой точке зрения, это читатель, апологирующий в каком-то смысле автора-мужчине и поддерживающий доминирующее положение мужчины в литературе, культуре и множестве других аспектов жизни. Если принять эту точку зрения за истину, не является ли тогда вся женская литература автоматически продолжением и отрицанием основных тем и категорий, поднимаемых мужской литературой? Есть ли у женской литературы самостоятельное лицо, самостоятельный набор тем и категорий, которыми она оперирует в отрыве от доминирующей мужской культуры? Вновь много ответов, наверное, должно быть на этот вопрос. Это только одна из точек зрения. И, как мы понимаем, есть совершенно разные позиции, да, по этому поводу. Например, когда вы говорите о женском письме, вот термин «женское письмо», он, безусловно, апеллирует к сумме представления о том, что женщина выражает какой-то свой инаковый взгляд на мир, выражает другой набор даже тех категорий, которые связаны с опытом, даже опытом телесного переживания, эмоционального переживания. В конце концов, это может быть принципиально другой синтаксис. Очень часто говорят о том, что женское письмо оно такое рыхлое, оно ассоциативное, очень часто незавершенное, незаконченное, экспериментальное, написанное в режиме потока сознания. Это и так, и не так. Безусловно, это так, если мы говорим, например, о тех новациях, которые сделала Вирджиния Вульф в литературе, или если мы говорим о современном экспериментальной литературе и говорим, например, о Нобелевском лауреате Эльфриде Елинек, да, которая поднимает женские темы, экспериментирует именно с женским письмом. Писательниц серьезных такого рода достаточно много. Но есть и, можно сказать, противоположная тенденция. Если мы говорим о женской литературе, как написанной
писательницами, то есть авторами-женщинами. И предположим, что эта женщина вполне себе разделяет патриархальные представления. Ну, например, в XIX веке вполне себе были популярны книги, написанные женщинами, там, жены Англии, матери Англии, девы Англии, да, и так далее, которые во многом были согласны с этим представлением о том, что женщина должна быть ангелом дома, да, знаменитая поэма Патмара была об этом. Женщине пристало лишь вот служить вдохновительницей и во многом, да, хранительницей домашнего очага. Мужчина, да, согласно этим различным сферам, идут в мир интеллекта, идут в мир, где они бесконечно выражают свои идеи гражданские, литературные, религиозные, интеллектуальные и так далее. Женщине достается лишь вот быть прекрасным объектом поклонения, любви, но отнюдь никакой не творческой единицы. Были ли такие произведения, которые пропагандировали эту точку зрения? Безусловно, были. Да? И вот эта женская литература, она отнюдь не спорит с мужской литературой, да, и с объективацией женщины. Тоже мы можем сказать и о современной массовой литературе сегодня. Неужели на полках с женской литературой вы не видите книг, в которых женщина точно так же стремится в финале обрести узы счастливого брака с прекрасным возлюбленным, да, и быть объектом восхищения, да, и чисто женского очарования? На мой взгляд, здесь нет никакого спора, да, с патриархальной точкой зрения. Есть и другие тенденции, ну, например, там, историографический роман, очень невероятно увлекательный роман, например, я могла бы посоветовать Сару Уотерс, которая переписывает викторианскую историю британскую, как Диккенс, ну, такой женский Диккенс. Или это серьезное усилие, на самом деле роман читается как достаточно захватывающее повествование, но при этом явные и феминистские, и ревизионистские акценты, которые делает современная писательница. Есть и вот такая, как теперь называют, middle brow литература, да, литература нишевая, например, всем известный дневник Бриджит Джонс, да, так называемый чик-лит, да, литература для молодых девушек, которые, безусловно, уже и не являются вот теми самыми ангелами дома, они осознают свой статус независимо, но при этом нельзя сказать, что это роман, который претендует на Нобелевскую премию. Да? То есть это достаточно легкое чтиво, и многие героини оказываются близкими, да, современной женской массовой публике, но нельзя сказать, что это такой уж феминистский роман, который требует, я не знаю, серьезного осмысления с точки зрения там, женского письма или чего бы то ни было другого. То есть позиции очень разные, и, наверное, это хорошо. Это хорошо, потому что на самом деле современный женский вопрос, он не решается однозначно. Никто никого не загоняет ни в феминизм, никто никого не загоняет вновь в патриархальные устои. И вот современный мир живет совершенно в разных моделях, да, так скажем, и семейного, и индивидуального существования. Да, вот это настоящее завоевание современной цивилизации. В заключении нашего с вами диалога я бы хотел попросить вас назвать несколько, главных, самых весомых, наверное, имен, женских имен в современной серьезной литературе, с которыми нашим читателям было бы интересно ознакомиться. Трудно, наверное, обойти имя Тони Моррисон, да, Нобелевский лауреат по литературе, и, в общем, очень важная фигура. И здесь как раз вот сошлись и феминистские настроения, и масштаб исторический, и художественное мастерство. Конечно, не могу не порекомендовать Тони Моррисон. В прошлом году она скончалась, и, конечно, это большая утрата не только для женской литературы, но и для мировой литературы как таковой. Из имен современных, я думаю, на слуху, и я уверена, в библиотеке есть произведения Тони Моррисон и Маргарет Этвуд. Конечно, это также очень активный голос женский в современной литературе, масштаб, эксперимент
с жанром. Вы знаете, да, что ее произведения экранизированы, и будет интересно и как феминисткам, и как любителям действительно очень глубокой литературы. Из того, что я недавно читала и меня потрясло, наверное, очень талантливая писательница из числа потомков эмигрантов из Индии, Джумпа Лахири. Это американская писательница, тоже лауреат всевозможных премий, невероятная красавица и умница, и, кстати, большая любительница русской литературы. Очень рекомендую, ее романы также переведены на русский язык. Британская литература, это Зэдди Смит, да, считают ее, и по праву считают масштабнейшей фигурой. Али Смит, очень много имен. И отрадно понимать, что многие женщины быстро переводятся сейчас на русский язык, и вы можете иметь возможность практически сразу читать их произведения, буквально вышедшие, да, из-под пера вчера. Ольга Анатольевна, большое вам спасибо за интервью. Я бы хотел от лица всего коллектива Донской публичной государственной библиотеки поздравить вас с наступающим праздником. Спасибо. 8 марта. Я также поздравляю замечательного директора, женщину, и всех сотрудниц, да, трудящихся, тем более трудящихся на ниве образования, да, той самой сферы, которая испокон веков была женской, но сейчас приобретает все более серьезное значение, потому что теперь женщины свободны в выборе тех книг, да, той траектории женской, да, той траектории жизни, которую они считают для себя важной, считают для себя тем творческим занятием, которое позволяет им самоосуществиться. Ольга Анатольевна, на этой высокой ноте я бы хотел подарить вам этот замечательный букет. Спасибо. Спасибо вам большое за интервью, за уделенное время. На этом мы завершаем первый выпуск нашего нового формата «Беседы у камина». Ждем вас в нашем следующем выпуске. Спасибо за просмотр.